Вітаємо вас, шановні глядачі інформаційного порталу Золочів.не сьогодні у нас в студії зібралися волонтери: волонтер з Золочева, Мирослава Бабінська, волонтер з Бердичева Сергій Адам'як та Юлія Толмачова з Житомира. Вітаємо вас! Добре. Розкажіть, будь ласка, чим ми займалися до війни, і що стало цією відправною точкою займатися волонтерством і допомагати нашим бійцям? Вообще по образованию... Я буду говорить на русском языке, потому что я русскоязычный человек, ну, патриот Украины. Вообще я по образованию профессиональный тренер, но я занимаюсь... Я частный предприниматель, и в 2010 году я открыла благотворительный фонд, который помогал... И сейчас продолжаем помогать онкобольным деткам нашим на областную диску онкогематологию. Потом, когда нагло отжали у нас Крым. Мы провели первую акцию благотворительную, собрали помощь на АТО, и вот так началась волонтерская деятельность. То есть, когда я услыхала, что помощь не доходит до солдат, это была 95-я бригада, которые стояли на Чингаре тогда в Крыму, на границе с Крымом. Решила поехать сама, поехала первый раз в Мостки, в Луганскую область, в 30-ю бригаду, и так началась моя волонтерская деятельность. А вы, пане Сергеев? Я занимался до того виробництвом, Робили безалкогольні напої виробляли. Пізніше займалися виробами СПВХ, вікна пластикові робили. І під час Майдану ми були в 11-й сотні самооборони на Грушевського. Там попали і в, в окруження. І так приїхали в Бердичеві. Я на сьогоднішній день голова самооборони Бердичівської. От ми вже 8 місяців з Юлією разом їздимо в одній команді, а до того ми також наші хлопці з самооборони і воювали, і загинули. У нас є вже там і загиблі з нашої організації. Самі їздили, а зараз, так як допомоги менше і менше стає, то волонтери вже об'єднуються для того, щоб було більше можливості, щоб більше допомоги завести на фронт. Чи ведете якийсь облік, скільки разів вже перебували в зоні безпосередньо АТО? У меня было 43 поездки, мы посчитали, просто наша у нас есть команда, мы еще сделали такой батальон волонтер это журналист Центра Рома Бочкова, его друзья, это летчик Сережа Плотницкий, который водителем периодически ездит на пятитоннике, Андрей, Андрей Шаповалов, Саша Артемчук, Валики Мы считали, то есть поездки, у нас получилось 43 поездки в зону АТО, так как мы ездим пятитонником, он практически постоянно перекруженный, где-то порядка 270. 55 тонн груза мы отвезли уже в зону АТО. И не считая того, что мы пригнали 13 автомобилей туда, из них 3 реанимобиля и плюс порядка 10 тепловизоров, ну и приборов ночного видения где-то 23-25 штук, которые такие второго, второго класса, два плюс, которые дорогие. Вы активно сотрудничаете с олочевскими волонтерами, когда им что-то передати передать на передовую. Какая мета вашего визита сегодня в Золочку? Позвонила мне Мирослава и сказала, что в очередной раз, я уже не знаю, в какой раз они нам помогают, и в какой раз, она мне звонит, и приглашает постоянно, ну, и у меня никогда нету времени приехать. В этот раз Мирослава все-таки настояла, чтобы приехали, забрали помощь. Естественно, приехали за помощью, которую собрали вот не безразличные люди Золочева. И спасибо Мирославочке. Почему? Потому что наше знакомство было на Святого Николая в прошлом году. И тогда мне передали где-то до трех тонн груза. Это были подарки Миколаевичу. Там и термобелье было, и термоноски, и шоколадки, и конфеты. В общем, все. И резиновые сапоги, теплые берцы, и бушлаты. И чего там только не было. Все самое необходимое, что нужно было ребятам на тот момент. Вот. Ну и потом так мы начали сотрудничество. Потом в марте месяце Мирослава с командой передали мне таблетку. Не купили ее, отремонтировали, передали эту таблетку. Мы ее передали в 30 ю бригаду. Автомобиль. Спасибо. автомобиль, да, Спасибо всем большое. Ну и постоянно, постоянно, если какие-то есть нужды, я звоню Мирославе, говорю, Мирославочка, надо сигареты. Сигареты практически вот на протяжении года этого, это все сигареты идут вот Мирослава. Плюс все, что надо, Мирослава постоянно мне высылает. Я прошу, у меня ни, ни разу не было отказа, отказа, я даже в Житомире ставлю в пример, почему Золочев помогает, а наш Житомир такой инертный. Скажіть, будь ласка, наскільки відрізняється інформація про те, що постачає держава на Схід, від того, що є насправді? Ви безпосередньо на передовій и бачите чего не вистачає нашим бойцам, і и... чи справді є допомога від держави такої як про неї говорять по телевізору ну смотрите информация идет конечно не, немного неправдивая в каком плане потому что если сравнить то что было э, с обеспечением ребят в прошлом году когда началась война и сейчас особенно по продуктам питания конечно ситуация стабилизировалась есть продукты питания это картошка буряки морковка лук э, такое там есть ребятам возят макароны, тушенка. Ну, если посмотреть, какого оно качества, это уже другой вопрос. Но сам факт того, что уже ребята не голодают, есть вода у них питьевая, нету таких больших проблем, хотя на передовой есть, все равно остаются проблемы с водой. Вот. Ну, а с обеспечением с обеспечением проблемы очень большие. Есть подразделения, опять тут можно сказать, все зависит от командиров, как командиры напишут вовремя заявку. Но есть вот, как мы сейчас были в Широкино, командиры на дрова написали заявку, еще два или три месяца назад начали писать, знали, что будут холода, и там дров негде взять, потому что с одной стороны поле, с другой стороны море. Ну, дрова пришлось нам везти, дрова, потому что тонну дров везли ребятам. Почему? Потому что ну, нету, нету. Заявку подали в Министерство обороны, ну, заявка не выполнена. То есть, опять-таки, но ну... Обеспечивают... Некоторые подразделения уже обеспечены зимней формой. Но опять давайте подойдем... С другой стороны, зимняя форма холодная. То есть не все обеспечены этой формой, но большинство ребят обесп... получили эту форму. Форма холодная абсолютно. Берцы, которые выдали таланы эти, они не всем выдавались. Но те, которые получили, это третья, четвертая на мобилизации. Эти берцы холодные. Эти берцы, их ребята называют тысячу шагов. То есть они некачественные абсолютно. Но... А в основном зависит, ну вот я как говорила, так и говорю, что процентов на 80, наверное, это содержит волонтеры армию по сей день. То есть, если в прошлом году это было процентов 90, то по сей день это процентов 80 содержат волонтеры. Оптика – это на плечах волонтеров, это тепловизоры, приборы ночного видения, это бинокли какие-то, это дальномеры, это автомобили, компьютеры. это компьютеры, оргтехника, потому что сейчас очень много, вот сейчас как бы, как бы перемирие, считается, что перемирие. Вот, и приезжает постоянно комиссия, от ребят требуют, от командиров требуют постоянно какие-то отчеты, учетности вести, это надо принтеры, это надо ноутбуки, это это надо сканеры. Ну, опять-таки, это все покупают волонтеры. Это бумага, это краски. Да, это ну, все это на плечах волонтеров. Ну, а на вашу думку, куда же тогда девается эти все сброя, вот это постачание от державы? Это про то, что нам... Нет, ну, оружие делать? есть, оружие есть. Мы не можем говорить, что оружия нет и нечем воевать. Оружие есть, просто оно отведено, и техника есть, оно отведено. А ну это вопрос Министерства обороны, генштаба, куда девается форма, куда девается полтора процента на армию сбор, куда, девается, куда делись деньги 5-6-5%, мне тоже очень интересно, как и любому волонтеру очень интересно, потому что когда э, господин Яценюк пришел к власти, он обещал, ей, что. Э, Полностью будет отчет по кредитам, мы будем знать, куда деваются деньги, распечатка будет, будут распечатки по деньгам, которые собираются на армию. Потом, когда начали собирать полтора процента на армию, тоже сказали налога этого, что будет распечатка по этому налогу. Ну, я, например, нигде ее не видела, мне очень интересно, куда она идет. Чи не страшно вам, тендитные женщины, по подкуле ехать на саму Страшно. Страшно, я нормальный человек абсолютно. Я боюсь, как все нормальные люди. Мне постоянно журналисты задают этот вопрос. Мне страшно, я боюсь. А все равно продолжает ездить. Продолжаю ездить, потому что... Это наркотик. Это не наркотик, это просто... Понимаете, глаза ребят, я постоянно об этом говорю. Глаза ребят. Первый раз, когда я увидела глаза ребят, когда выгружалась, надо их увидеть. Это боль, это, это благодарность, это, это все вместе. В одном взгляде это было все вместе. И когда я первый раз приехала, я думала, я раз отвезу, больше никогда не поеду туда. Но когда я увидела, я поняла, что я буду ездить. И потом, когда разные ситуации были, когда попадала под обстрелы, когда подбивали минометом нашу военную машину, то есть когда были и погибшие ребята, и раненые, когда были. Я каждый раз говорила, или когда под грады попадали, каждый раз говорила, что это последняя поездка, и меня командиры благодарили и говорили за работу. Мы понимаем, что после такого ты не приедешь, но я приезжала домой и через два дня звонила и брала новые заявки, поэтому. Страшно. А як ви от знімаєте це нервове напруження? У той стрес, коли ви бачите, що відбувається на сході і приїжджаєте сюди на мирну територію, де змін по суті не відбувається? Знаєте, я починаю інтенсивно, у мене практично немає відпочинку, даже я приїжджаю. Я можу відпочити это полдня максимум і потом інтенсивно починаю збиратися знову. У меня все, вся життя останні півтора года, даже не уже почти два года, это в зборах. Я начинаю собираться, я начинаю бегать, я начинаю интенсивно продумать, где что, у кого я могу попросить. Какие посты я должна написать в Фейсбуке, чтобы просить у людей, чтобы они помогали. То есть отдыха практически нет. Но ну, это у всех волонтеров, это не только у меня, это все волонтеры. Не зря же говорят, что мы какие-то больные на голову. Чи правда, що помираючому бійцові Ви пообіцяли святкувати перемогу над московским окупантом у Львові? Да, да. когда Юра умирал, он мене держал за руку і говорил, що что... «Поклянись, що ти приїдеш праздновать победу з 24-го во Львові». Я говорю «Да, Юр, конечно, я приеду». Потом я узнала уже, что когда его забрала вертушка, ну мы видели, что он умирает, то есть когда забрала его вертушка, нам уже сказали на следующий день, что ну, прям когда она поднялась, что он умер. Мальчику было 21 год, ему и... ну, попала кусок мины, прям в шею попал. Что только не делали, реанимировали. Ну тогда было очень много раненых ребят, и... то есть это была веселая там мы ехали с Лутугина. Это страшно было, очень страшно. Ну, бачите вы, какие закинь закинчения у этой войны и, когда оно, на ваш погляд станет? Нет, я не вижу. Я не вижу, я не знаю, я даже не знаю никакого вот финала. Понимаете, я не вижу этого финала. В моем, моем понимании там это будет или второе Приднестровье какое-то вело вот такой вот конфликт, которому не будет конца и края. Потому что я не вижу результатов минским переговорам, то есть это безрезультативно, это пустая трата времени. Но это в моем понятии, я не знаю, это пустая трата времени. Я вижу то, что там происходит на фронте, не... Не придерживается та сторона, не придерживается Минских соглашений абсолютно. Идут обстрелы. Ну зачем вы далеко, если вчера вот э, заняли, та сторона заняла Коминтерного район под Мариуполем, село. Ну, то есть они вошли на техники, там, насколько вот говорили, по телевидению слыхала, это 4 бтр, а 6 танков вошло, очень много живой силы. То есть это прямое нарушение Минских соглашений. Постоянно шахта Бутовка, Зенит, Опытная, Авдеевка, Пески, Маринка, Луганская, Красногоровка. Троицкая, Красногоровка. Постоянно идут обстрелы. Постоянно практически вот в последний вот этот вот месяц декабря несколько раз грады применялись по Красногоровке. Минометы 120-ки били, 150-ки, да. по-моему, били. 29 вот мы были 29 недавно. 29-й блокпост там вообще на 70 метров. Это, кстати, Львовская бригада 24-ка там стоит. И... Они подходят практически ночью диверсионно-разведывательные группы на 70 метров. То есть провоцируют постоянно ребят. Ну, обстрелы постоянно. Там идет война. Там натуральная война. И то есть если говорят вот по телевидению, что у нас перемирия, войны нет, это неправда. Идет война. я очень прошу людей, помогайте. Помогайте ребятам, потому что это, это наше будущее. Что вы можете сказать, чего наибольше не вистачає, что может еще допомогти, чем может допомогти Золочевьян? Вообще самое основное ⁇ это то, от чего зависит жизнь наших бойцов. Это оптика, это приборы ночного видения, это тепловизоры, это дальномеры, это рации, средства связи качественные, цифровые, потом По это активные наушники для разведки. Это... Спецформа для разведки Спецформа вот горки Термобелье сейчас очень надо Ребятам Я не говорю там тактические перчатки Это все, это уже начинается, знаете, как-то Но то, что необходимо Это вот сейчас мы заказали горку Она будет специально для разведки На Бутовку Она будет готова в пятницу Кстати, это завтра В пятницу она будет готова, эта форма И нет, это послезавтра, в пятницу будет готова. и там специально флис вшивали для ребят, для того, чтобы они могли лежа работать, потому что у них такая работа, они могут пролежать целый день в снегу. Ну, вот ее надо выкупить, к сожалению, я вчера вот писала пост, и Бутусов перепостил в цензор, нет, мы сегодня смотрели с Мирославой, потому что я там прошу помощи, потому что я не прошу денег, я прошу проплатите, пожалуйста. Проплатите туда на счет в магазин военный. Мы не просим денег. Мы просим, я говорю людям, приносите, пожалуйста, вот на склад ко мне Люди говорят, мы устали Мы устали от войны Знаете, последняя фраза, которая была Вот мне ребята сказали на Бутовке Это боец, у которого Два ордена замужества у него Третий у Ярослава, третий второй степени Ордена замужества, они же не просто так дались Он прошел весь аэропорт и Вот они сказали такую фразу, что Мы просим прощения, люди говорят, что устали от войны Мы у них просим прощения, потому что мы здесь воюем И мы их защищаем, а мы не устали Понимаете, меня настолько это поразила Фраза то есть и люди говорят, вот они устали от войны, они финансово устали. Смотрите, я приводила постоянно пример вот по Житомиру. У нас 270 тысяч населения в Житомире. Если каждый человек, каждый житель Житомира сдаст по одной гривне раз в месяц волонтеру, которому он доверяет, Перечислить эту денежку одну гривну. Ничей семейный бюджет не пострадает, согласитесь со мной. Не будет страдать от одной гривны семейный бюджет. Ничей. А если Украина объединится, сколько на 45-44 миллиона? Сколько можно купить для этой армии? Да мы обеспечим всю армию за месяц, понимаете? Поэтому не надо рассказывать, что люди устали, волонтеры устали, ребята устали ночевать там в блиндажах, в сырой земле спать понимаете, не доедать, не досыпать, Идобство, они тоже устали, но... они тоже устали, не помыться, не постираться. Почему говорят, вот приходят, говорят, вот мы же приносили в прошлый раз трусы, и вы говорили, и опять вы пишете пост о трусах. Я говорю, так скажите мне, пожалуйста, где можно там в Песках или в этом постирать эти трусы, когда сейчас негде сушить и практически все разрушено. Поэтому говорите, пройдите вечером по кафе, по ресторанам, все забито, мест нету. Понимаете, не выпейте чашку кофе сегодня, не выпейте чашечку чая, не съешьте пирожное сегодня, пойдите купите пачку сигарет самых дешевых, пацанам, и отнесите на склад волонтеру, которому вы доверяете. Все, больше ничего не надо. Вас же не просят приносить там блоками, как раньше напросили, да, там, потому что были проблемы, и люди очень откликались, и была возможность. Сейчас мы этого не просим, мы говорим, принесите пачку сигарет самых дешевых. Но ребята даже те, которые не курили, они курят потому что они видят в этом какое-то, не знаю, снятие нервных стрессов, наверное. Вот. Купите бутылку минеральной воды, не можете... купите пачку влажных салфеток, одну пачку влажных салфеток, она стоит в магазине, вот Космо, Ватсон, по 2 гривны, по 3 гривны влажные салфетки, маленькие, не можете большую купить там за 16 гривен, купите пачку влажных <как> салфеток, если каждый житель принесет по пачке влажных салфеток, 20 тысяч населения Золочева, от 3 гривен кто-то пострадает, нет, не пострадает, вы же прекрасно это понимаете. Просто я вважаю, що це равнодушиє ніжла. Дуже вам дякуємо. Будемо сподіватися на відклик золочів'ян, що вони почують ваші заклики до допомоги і будемо сподіватися на краще. Я, я дуже я сподівалася власне на цей приїзд Юлії, тому що в нас активність. На жаль, теж знижується. І ті люди, які завжди допомагали, вони і далі допомагають. Це якраз та невеличка частина людей, яка не втомилася. Вони, може, втомилися десь в душі, але вони ніколи цього не скажуть. І вони, можливо, трошки в меншій мірі, але вони все одно допомагають. І ну, оті слова я би дуже хотіла, щоб якнайбільше людей почули, тому що ну, це важливо. Юля не сказала, що вона возила до наших Золочівських хлопців на самопередову те, що їм було потрібно. Коли не було що їсти, коли наш Володя Біложевський. Спочатку в аеропорту його треба було витягати, звідти я до Юлії до швидкої допомоги дзвоню. Пізніше в Авдіївці, коли вони воду економили, і не було їжі, розвалилися черевики. Єдина людина, яка туди проїхала, це була Юля, з тим всім, що ми передали. От. І тому, власне, ота співпраця, Ясно, що ми Дуже мало можемо, тому що можливості там на якусь велику партію оптики чи чогось такого дорогого, звичайно, вони скромні. От. Але ті речі, що ми збирали до Святого Миколая, що долучилися школи, долучилися сільські громади, долучилися, просто люди приносили. Ми порозсилали нашим золочівським бійцям і ще багато залишилося. так, як і минулого року, коли на Святого Миколая ми Всіх своїх забезпечили, хто десь про кого ми знали, от і залишилося ще іншим хлопцям. І так само в цьому році ми будемо вантажити. От Юля Сергієм приїхали бусом, і от при нагоді, дійсно, всім цим людям дуже велике дякую. Особливо священникам ігумену Васильянського монастиря, оцю Августину, який вже ну, відколи почалася війна, він віддав свій гараж у монастирі нам під склад. Ми туди звозимо речі, пізніше вантажимо волонтерам на схід. Там вже працюють волонтери, які шиють білизну, маскувальні сітки в'яжуть, роблять якісь продуктові набори. От, також дерев'яна церква, яка теж. Має там волонтерський склад, і священники теж їздять на схід і допомагають збором коштів. Постійно ми на зв'язку, постійно ми радимося, хто що може допомогти. От. І тому десь десь і вчимося багато від Юлії, від таких людей, як Юля, тому що вони нам підказують, що потрібно. От. І переживаємо за них, і молимося за них, і, і вдячні їм. Е, тому, от, ну чесно скажу, я дуже хотіла, якраз щоб, щоб вони приїхали, щоб їх побачили наші е, прихильники Золочівнету і, і взагалі ті люди, наші волонтери, які працюють разом. <кій> тому, Юлічка, хочу тобі подякувати, що ти знайшла той час. Хочу ще подякувати е, Миколі Будзівулі, Віталіку з Золотої Підкови, е, от Андрію Починку. Е, навіть не знаю зараз, зараз тільки прізвищ в голові Якову Шенкаренку за, за ті цигарки наші вічні, які ми весь час отримуємо. От, діточкам нашим, фабриці перемоги з четвертої школи, славіку і Рідовганням. Взагалі, бджілки невтомні, які і, і вдень, і вночі працюють. <кій> так що дякую, Юлічка. Я хочу сказать спасибо большое всем жителям неравнодушным Золочева, которые нам помогали и продолжают помогать. То есть я вам низко кланяюсь за ту помощь, которую вы оказываете. Эта помощь действительно неоценима. И я вам говорю громадное-громадное спасибо от всех бойцов, потому что если бы они здесь были, могли передать вам слова благодарности, это бы вот так вот были низкие, низкие поклоны. Пясіба вам большое. Дуже дякуємо вам за вашу роботу, за вашу допомогу нашим бійцям. Ну а ми, золочев'яни, не будьмо байдужими і не забуваємо, що на сході все ще продовжується війна, і бійці потребують нашої з вами допомоги.